Михаил Исиков, романс. Скажите ей, что я ушел, и что не смог ее дождаться. Лишь октября разжег костер, чтобы хоть как-то попрощаться. Скажите ей, что новый день усталым вздохом разобьется, и невозможной грусти тень над одиночеством прольется. Скажите ей, что я люблю, и что в разлуке умираю, что на руках ее одну к закатным далям поднимаю. Скажите ей, что я вернусь, скажите ей, что я останусь, усталым солнцем разобьюсь, а небо трепетную малость. Браво! Браво! Что там демоническое, да? Хорошо, давно его